Что, ребят, вот кому интересно, как звучит оригинальный Яшимура. Не то, что вот у нас продается салика за 30 баксов, а именно настоящий Яшимура. О, кстати, собрали почти мы Сузуки, пробег 1300 миль, и его предложили. Ну как вам? Интересно, передаст ли телефон или на чем вы будете слушать этот звук? Этот звук, но вживую это просто что-то. Это просто что-то. Очень брутально. Так что примерно в это вот разница. 30 баксов или 300. Вот так вот.